Ху-ху-ху вам за реформы ЖКУ! Дружно скандировали митингующие в Артемовском. Мероприятие, в рамках которого жители из разных уголков Артемовского городского округа собрались выразить протест произошедшим в стране реформам пенсионной и мусорной, а также против снижения жизненного уровня населения, прошло на площади Советов, как раз напротив здания городской администрации. Так сказать, под носом у местных чиновников и главы Артемовского городского округа, постоянно занятых своими личными амбициями и интригами. Наверное, поэтому от администрации на митинге ни одного представителя и не было. Возможно, отпугнули чинуши лозунги, которыми пестрели плакаты и транспаранты, призывающие главу Андрея Самочерного спасти Артемовский, уйти в отставку и тому подобное. Организатором митинга в очередной раз выступило городское отделение КПРФ. В нем также активное участие принял специальный гость, первый секретарь городского комитета КПРФ города Каменска-Уральского Борис Идиатулин. Выразили свое недоверие властям всех уровней и местные представители партии КПРФ. Митингующие искренне поддерживали призывы организаторов отправить в отставку и правительство РФ, и главным образом главу Артемовского городского округа господина Самочерного, который, по мнению тех же буланашцев, не хочет видеть и решать проблемы муниципалитета, в том числе поселка Буланаш, где люди вынуждены пить грязную воду и дышать смрадом свалки, давно подлежащей закрытию. Согласно постановлению правительства, лабораторные испытания по воде должны делаться каждый месяц и доводиться, в первую очередь, до муниципалитета и до населения. То есть мы должны знать с вами через средства массовой информации, какую воду мы с вами пьем. Значит, это все, за большим замком. Или просто эти лабораторные испытания воды, они просто не делаются, потому что за них, говорят, надо платить деньги. Там небольшие деньги. Но это здоровье, а здоровье на первом месте. Сегодня у нас в воде преобладает кремний, марганец, железо и жесткость. То есть это те показатели сверхнормативные, которые влияют на наше здоровье. Откуда мы? Сегодня задача такая стоит. Вот, до 67 лет все должны жить. Мало кто доживет, конечно. Если вот будет такая вода. Поэтому мы требуем, конечно, от местных властей чистую воду. Далее. И исполнение вот этих постановлений правительства. Ведь они для кого-то написаны, их должны исполнять органы местного самоуправления, органы власти. Я житель поселка Буланаш. Живу непосредственно, можно сказать, рядом со свалкой. Мой дом находится вторым, если смотреть на свалку. От нашего дома где-то 800 метров расстояние. Эта свалка была организована для Буланаша. О ней даже Артемовский, наверное, не знал, не говоря уже об области. Когда там был Пануша, там был порядок. Он трактор загонял, все это сравнивалось. На 3,7 гектарах я там часто ходил за грибами. Ну, в общем, был порядок. Сейчас это, сказать страшно, это ничего не сказать. Позавчера я еду, стоит машина с прицепом. Это ясно, что не наша машина, а приезжие, представляете, с Ирбита, с Ирбитского района, Зайкова, вот эту всю гадость к нам везут. Вот сам Самочерный у нас тут выступал на собрании на Буланаше, я ему говорю, давайте съездим на свалку. Так вы знаете, что он как уж улизнул, и все, и не видно его. Я там был вот недавно. Это шахтерские терриконники. Вот знаете, что такое терриконники? Я не шахтер. Ну вот такая там свалка. Везут все. Лампы, люминесцентные, скотомогильник натуральный. Я там видел дохлых собак. Еще вообще каких-то животных непонятных. И представляете, у нас там каскад болот. А вот оттуда идешь, и вот сейчас это начинает таять. И по каналу вода идет, вот мы, если кто не верит, пройдите, посмотрите. Вода спускается в Бобровку, и вся это уходит куда? Туда, в реки. А шахтеры, там шахтеры живут, им нужен чистый воздух. Я 18 лет на атомной лодке прослужил, не утонул, не сгорел. Почему я должен здесь сдохнуть? И я ему, и все семьи, понимаете? Я хотел доживать здесь свою жизнь нормально. Из-за каких-то Самочерновых. В ходе митинга возможность выступить была у каждого. Так позор местной власти выразили и жители Артемовского и других территорий округа. Я из поселка Красногвардейский. Недавно у нас приезжала администрация отчитываться. Вы сейчас будете смеяться, все будете смеяться.
Они сели на первый ряд. На сцене были столы. Они сидели на первом ряду, и они не зашли на сцену. Я встала, спросила: вам что, стыдно народу в глаза глядеть, что вы от нас отвернулись? А они, значит, сидят и хихикают. Их было человек 12, выступали, но ни к чему вообще вот. Ни на один вопрос нормально не ответили, люди были возмущены. Люди сказали, что очень плохо они работают. Но они ни один даже не покраснел. Потом я задала самый черный вопрос, почему он не дает нашему депутату Виноградову говорить, только тот начинает, он его перебивает в грубой форме. Я спросила, нас 5000 человек в поселке, мы его выбрали, на каком основании вы ему не даете говорить? И вы знаете, это было не собрание, это была пародия. Пародия на собрание. Сколько их было тут, и я сидела за ними, громко говорила. Говорю, стыдно, позор вам. Посмотрите, на что похожи наши школы, детсады. На помойки, на дерьмо они похожи. Дети замерзают, школа номер 12, пример. Детсад номер 4, пример. Они городят, значит, туда. У нас заборы на машиностроителей. Говорят, что вкладывают в спорт. Где построено, что для спорта? 10 миллионов на какой-то хренов забор. Какие там тренажеры поставлены? Это разве спорт? Это спорт или нет? Вы скажите. Нет, конечно. И все они тут развивают годами. Только хуже становится. Одни бараки. Дома половина нет. Там люди прописаны. Можно продолжать до бесконечности проведение этой реформы. Но меня останавливает следующее. Каким образом получилось, что старушка, которая за неделю расходует литр молока, пакет макарон и булку хлеба, платит за мусор столько же, сколько я, который еще немножко побольше выходит. Меня возмущает, каким образом считали и заставили жителей поселков, сел платить ровно столько же, сколько городской житель. В сельской местности там безотходное производство. Второй момент, там нет работы. То есть покупательная способность слишком низка. Оплата совершенно такая же, как в городе. Я не знаю, кто проводил расчеты эти. Я не знаю, кто должен был отстаивать интересы населения. Но думаю, что господин Самочернов, когда видеоконференция была, вместо того, чтобы присутствовать на видеоконференции и отстаивать наши с вами интересы, он собрал вокруг себя окружение и начал жаловаться на Трофимова и Обнагимова за то, что они хотят его сместить с кресла главы. Да он мне 300 лет не нужен. Пусть бы он сидел там еще не одну пятилетку, но занимался делом. Возможно, действительно власть затуманила разум главе Артемовского городского округа, а подковерные игры мешают ему честно и добросовестно выполнять свою работу хозяйственника и мудрого управленца. Неумение Андрея Самочерного и его нежелание вести диалог с населением, собственно, привели к полному бардаку в районе и вот таким настроением простых граждан. А ведь если бы руководитель муниципалитета жил жизнью простых людей, вникал в их нужды, хотя бы пытался помочь преодолевать все те проблемы, которые свалились на плечи простых жителей, а не жил в другом измерении, то ряды недовольных были бы значительно меньше. Да и противников всех реформ поубавилось бы. Возвращаясь к митингу, после ярких и эмоциональных выступлений митингующие приняли резолюцию митинга, в которой потребовали от президента, правительства Российской Федерации и Свердловской области, главы Артемовского городского округа проанализировать ситуацию и обосновать нормативы и тарифы по обращению с ТКО, решить вопрос с качеством питьевой воды, незамедлительно закрыть полигон твердых бытовых отходов в поселке Буланаш, отменить неподъемные тарифы за отопление, а строительство мусоросортировочных станций и мусороперерабатывающих заводов возложить на государство.